Внезапно мы встретились в твой день рождения. И не говори. Как у тебя дела? Чем занимаешься? Я? Да, ты? Да, я тут... Да, всяким разным. А чем всяким? Работаю в иностранной компании. Когда кто-то из местного бизнеса едет за границу, например, на Ближний Восток или в Африку, я обеспечиваю защиту важных персон, их охрану и все в таком же духе. Как же это круто! Так ты телохранитель? Или киллер? Да нет, ничего такого.